Это Юля, и я приветствую вас на нашем новом видео. И мне и Саше очень нравятся декоративные домики. Например, вот эти Саша делал сам, еще задолго до нашей встречи. И я решила не отставать от него и тоже сделать свои домики. Как зайду на Pinterest, так и чешутся руки что-нибудь сотворить. В рукодельном сарайчике нашлась старая сосновая рейка. Пока я лишь мечтаю о настольной торцовочной пиле. Поэтому, чтобы ровно сделать заготовки, приходится повозиться. С помощью карандаша и линейки отмечаю место реза со всех сторон. А после этого я оставила попытки распилить рейку лобзиком и купила более широкую рейку в Леруа. Я думаю, такой размер больше подходит. А также угловой профиль для крыши. Теперь для распила я использую ножовку. Но вот одной ножовки недостаточно для того, чтобы сделать ровную деталь. Так как для крыши используется готовый угловой профиль, необходимо вырезать идеально подходящие для нее домики. Но как бы я ни старалась, ничего у меня не выходило. И тут я вспомнила, что у меня есть тусло, тот самый необходимый инструмент для ровного распила. И в итоге за весь день у меня был только один подходящий домик. Но, к моему счастью, пришел Саша с работы и очень быстро сделал мне целую гору домиков. А с помощью болгарки можно очень быстро отшлифовать все заготовки. Крышу тоже распиливаем в стусле и шлифуем болгаркой. Просто чистый лист для художника. Крашу два домика, цвет тимьян, который остался после теплицы. А это очень удобные пробники красок из Леруа. Вот правда цвета в упаковке не всегда соответствуют самой упаковке. Также крашу по два домика в каждый цвет. Место для приклеивания крыши я не крашу. Персидская бирюза Таир показалась мне слишком яркой, поэтому добавляю немного темно-серого цвета. Тщательно перемешиваю и крашу еще два домика. А сейчас буду выбирать, чем тонировать крышу. От старых проектов у меня есть вот такое вот масло и мебельный воск цвета мореный дуб. Думаю, мореный дуб больше подходит для моего проекта. Воск наношу ветошью на 8 крыш. Тщательно закрашиваю все, кроме места приклеивания. Приклеиваю на столярный клей. Струбцинами не пользуюсь, все идеально приклеилось.
А вот с теми домиками, что были вырезаны без тусла, можно было долго возиться, но я не стала, просто выкинула неудачные заготовки. На мою удачу на улице стоял лист фанеры, который расслоился из-за влаги. Из нее получились идеальные дверки в стиле Driftwood. Одну дверку решила сделать фактурной, для этого склеила несколько кусочков фанеры. Дверки тоже приклеиваю столярным клеем. Мне очень нравится естественный состаренный цвет фанеры, но я решила, что дверки должны гармонировать с крышей, поэтому их тоже крашу воском. Рисую окошки темно-серой краской. Я решила сделать оконные рамы объемными. Для этого использую универсальный контур. Но, как по мне, рамы из контура получились слишком толстыми. Позднее я даже перерисовала на некоторых домиках окошки. Для крепления использую винтовые штифты. Выбрала размер покрупнее и заказала на маркетплейсе. Штифт легко вкручивается в мягкий сосновый профиль. Подбираю домики по цвету. Собираю гирлянду на бечевку. Завязываю узелок возле каждого домика. Что ж, домики получились не идеальными, но думаю, для моих первых домиков вполне неплохо.
Если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До новых встреч!